Всем hello, вы на канале Мой Флакон, меня зовут Слава. И в этом выпуске я хочу рассказать про интересный французский нишевый дом. С ним я был познакомлен в прошлом году, сделал для себя такое открытие приятное. Раньше вообще про этот дом ничего не знал, да и вообще он редкий, он редко где представлен, в каких магазинах, его мало где можно найти. Называется этот дом Les Wicks Primordiales, в переводе французского как «Первобытные воды». Он был основан в 2015 году, его основал Арно Полен, и он до основания этого дома работал в секторе нишевой парфюмерии, и знаком с этим. Он воодушевлен был книгой Жюль Верна «20 тысяч лье под водой», так как эта книга описывает то, что все на этой планете, на нашей Земле, зародилось в воде. И эти ароматы он ассоциирует как и вообще создает их как вневременные ароматы, которые будут пахнуть инновационно даже спустя, возможно, там 100-200 лет. То есть это на все времена, ароматы на все времена. А мое личное впечатление от этих ароматов, то что они созданы как будто на каждое время года. На осень, зиму, лето, весну. Лично вот мое такое ощущение. Вот. У меня два, получается, сета по 3 аромата. Из коллекции есть такой сет в черной коробке. И эта линейка ароматов у Les X Primordiales называется Superfluid. Концентрация у всех ароматов Eau de Parfum. То есть это все очень, на самом деле, как показала практика, очень стойко, диффузно. И белая линейка, тоже здесь 3 аромата. Линейка никак не называется, только флаконы разделяются. То есть из этой линейки флаконы будут белого, желтого цвета, а у черной, конечно же, черного. И у меня есть небольшой пробничек в подарок. В подарок мне дали при покупке Champ d'Influence, называется аромат. Я сначала расскажу про черную линейку и чем же мне это будет пахнуть. Смотрите, здесь в черной линейке сразу 3 таких флакончика. Они находятся в коробочке. В каждой коробочке у нас находится по 11 мл. Почему-то не по 10, там, не по 15, именно по 11. Это очень странно. Начну я с аромата, который называется шафран. Разложу, чтобы видели. Вот такая коробка, она вот так раскрывается. И здесь такой travel формат флакона. 11 мл вам хватит за глаза, если вы вот купите такой наборчик, чтобы поносить, ознакомиться и вообще получить удовольствие от этого аромата. Называется шафран. На камере. Вот. Чем мне нравятся флакончики у этого бренда? У него очень хороший пульвик. Он очень устойчиво распыляет, и распылитель у него таким как облачком. То есть и очень устойчивый распылитель, что здесь ничего не хлипкое, 100% ничего не сломается, я так думаю. И шафран Superfluid Les Wicks Primordiales. Этот аромат, конечно же, полностью раскрывает тему кожи, самого шафрана и малины. По сути, это все мои любимые ноты вообще в ароматах. И этот аромат, как я сказал, для меня на осень. То есть каждый из этих ароматов будет у меня на какой-то определенный сезон года. И это осень. Почему? Кожаная куртка, кожа, ассоциация с дорогим кожаным салоном в автомобиле, именно в новом. То есть пахнет прям очень ново, очень пахнет натурально. Малина здесь, вот именно сама ягодка, то есть она свежая малина, никакое не варенье,
Нету здесь убойной какой-то сладости. Все очень круто сделано. Парфюмер сам Арно Пулен. Он сам делает свои ароматы для своего бренда. И этим хочется пахнуть, когда вы надеваете какую-то кожаную куртку на себя, когда на улице уже такая осенняя погода, прохладно. С этим ароматом хочется согреться. Шафран здесь очень приятный. Сам шафран, как специя, он считается один из дорогих вообще, да, специй в мире. И здесь этот шафран... Я не люблю именно специю шафрана в еде. Мне это вообще не нравится. Я несколько раз покупал шафран, добавлял ее в пищу, которую я готовил, и шафран мне полностью портил все. То есть и запах блюда становился мне не очень приятным, и само блюдо привкус дает такое не очень хорошее. Не знаю, может быть, я не привык к шафрану, но здесь он прекрасен. Он классный, он шлейфовый, он диффузный, он очень похож на мой любимый аромат от Тома Форда, тосканская кожа. Что-то схожее с этим есть, но все равно они разные. Следующий аромат, который мне очень тоже нравится, удовая линейка. Также вот все у нас достается. Флакон идентичный, жидкость такая больше полупрозрачно-желтая. И как же мне нравится распылять их ароматы. Они очень красиво распыляются. И классно это делать. Здесь уже Восток. Для меня это какой-то восточный такой индийский храм, в котором разложена куча восточных сладостей. То есть это вот Восток во флаконе. И здесь же, конечно же, есть нота уда, так как называется уд суперфлюид. И уд здесь никакой там не неприятный, он сухой, древесный. И сладость здесь, конечно, дает апельсин. И это очень необычное сочетание апельсина с нотами уда. То есть это вообще редко когда встретишь в ароматах на самом деле. И со временем он немного становится почему-то похож на Баккара Руж 540. Есть что-то схожее, есть вот эта какая-то сладость. Скорее всего, здесь амбра дает эту сладость. И ваниль. Чувствуется довольно-таки ваниль. Ваниль отвечает вот за эти восточные сладости. Там пастила, какие-нибудь зефирки ванильные. Вот, что-то такое. Очень классный. Мне нравится. Если вы любите Баккара Руж, обязательно попробуйте этот аромат, испытайте на себе. Что-то схожее есть. Это прекрасно. Следующий аромат из этой черной линейки суперфлюида. Он последний у меня. Здесь называется Амбра, по сути. И также такой же флакончик, только с наклейкой Амбр. Это для меня уже, если уд это было лето, а шафран это осень, то это уже у меня зима. Зима во флаконе. Почему, объясню. А амбра же это такой очень... это такая теплая нота в ароматах. Амбра. И мне здесь пахнет яблочным штруделем, с корицей, какой-то имбирный пряник. И это все такая домашняя атмосфера, такая рождественская, новогодняя, когда вы печете какие-то зимние такие рождественские пироги, тортики. Это пахнет вот Рождеством в доме. Елка, здесь есть хвойная нота. Это пахнет немного гурмански, потому что яблоко и корица дает такой штрудель, аромат штруделей. Это какая для меня картина: зима, за окном уже ночь, падает снег,
Семья в сборе на рождественские праздники собралась. Сверкает елка. И вот такой аромат счастья, праздника, веселья. Очень уютный. Вот я сейчас говорю, он продает уют. Я как-то прошла зима, и я немного подзабыл даже про этот аромат, что у меня есть. И я им не пользовался. Я вот только когда стал сейчас готовиться к видео, вот почему-то вот эти ароматы у этого бренда, они у меня есть в коллекции, но я как только про них вспоминаю, я прям набрызгиваюсь на себя и понимаю, какие же они классные. Но потом, как только я отвлекаюсь на другой бренд, изучение другого бренда, я забываю про этот бренд, что у них такие классные ароматы. Следующая подборка из белой коробки. Здесь уже такие очень сложные названия, я могу сказать. Вот названия этих ароматов. И они все на французском языке. То есть, если я буду как-то произносить неправильно, мне прощается, я французский язык не изучал и не знаю. Здесь вот также есть 3 коробочки, они только белого цвета. Astra Action Raisin Man. Переводится как с французского абстракция. Тоже жидкость примерно, у них вся жидкость примерно одинакового цвета, такая полупрозрачная, желтая. И это у меня уже аромат весны. Я недавно делал подборку к 8 марта. И я его выделил как больше женским ароматом. Кстати, хотел бы еще рассказать то, что все вот эти ароматы, которые я сейчас говорю, они все унисексовые. Но 2 аромата, я считаю, из этой подборки, которую я буду говорить, больше подойдут. Вот этот аромат больше подойдет для женщин, а один аромат, который я буду в дальнейшем сейчас рассказывать, для мужчин больше подойдет. Это чисто мое мнение. Это, конечно же, нота ветивера преобладает в этом аромате, и преобладает ревень, нота ревня. Что сказать? Это вот действительно какая-то абстракция разума. То есть этот аромат на любителя. Не каждый этот аромат вообще поймет, и не каждый этот аромат сможет носить. То есть он очень необычный, он трансформируется со временем, раскрывается на вашей коже, будет по-разному. То есть вы даже не будете понимать, чем же от вас пахнет, какими нотами. Это необычный ревень и необычный ветивер. Ничего не могу сказать, он для меня сложный. Это как такая загадка, которая для меня не разгадана. Я его, наверное, все подборки, которые я сегодня буду говорить, ношу очень редко, потому что я считаю, что он больше для девушек. Следующий аромат, который я хочу рассказать, называется Collier Primaerie. Вот так это пишется. Давайте тоже раскроем. Чем же мне этот аромат заинтересовал? Это вот аромат тоже для меня весна-лето. Collier Primaerie. И почему лето? Пахнет озоном свежим, альдегидами, стиральным порошком. Вот я сейчас нюхаю, как будто только что постиранное чисто белье, высушенное на солнце, пропитанное вот этим озоном, кислородом, свежестью. И пахнет, как будто я вот сейчас только что открыл пачку стирального порошка. Этот аромат идеально подойдет на любую встречу, так как и деловую, на свидание, идеально подойдет в офис, он никого не придушит. И такое впечатление от вас будет, я считаю, вот если я услышу аромат от человека, это как вот аромат, который ухоженный, следит за собой, у него все дома чисто, всегда свежая одежда на нем, выстиранная, выглаженная. Такой человек, который любит порядок в своей голове,
вообще вокруг, чтобы был порядок. Вот аромат супер чистоты, аромат прачечный. Прикольно. И он универсален, он подойдет вообще на любую ситуацию. То есть, им, мне кажется, можно, когда вы постираете белье, просто свое постельное белье опрыскивать. Будете продавать еще больше озоновости, еще больше свежести вашему белью, вашей одежде. Классно, очень классно. И следующий аромат из этой линейки, последний, называется Момент Perpetuel. Мне очень сложно это выговорить. Это аромат уже для меня очень необычное сочетание. И здесь также присутствуют мои любимые ноты в аромате. Здесь ежевика, лаванда и пихта. И это так все сочетается, на удивление. И красиво сочетается. Я сразу, когда... Ой, да, здесь прекрасная лаванда. Вообще, лаванду в ароматах, ее много куда добавляют. И я ее редко где люблю. Иногда мне эта лаванда вообще отвратна. То есть, редко какие парфюмеры делают красивую лаванду для меня. То есть, в начале, на старте, когда вы наносите аромат, да, может нравиться лаванда, но минут через 5-10 лаванда вообще отвратительная чаще всего становится. Это бывает в дешевых ароматах, скорее всего. А здесь лаванда, просто нет слов, какая она красивая. Она немного такая, прям темно-темно-фиолетового цвета. Вот этот аромат передает цвет фиолетовой лаванды. И здесь также фиолетовая ягода ежевика. Для меня вообще этот аромат полностью фиолетовый, такой темно-фиолетовый. И, конечно же, пихта. Вот этот аромат, он тоже для меня больше уже на осень, на зиму. Такой аромат, который дополнял вас образ, когда на вас куча одежды, когда вы сносите свитера уже, там, теплые вещи. Вот этот аромат будет полностью дополнять ваш образ. И последний аромат из этой подборки называется Champ d'Influence. Это, как по мне, такой вот, я же говорил в дальнейшем то, что он полностью для мужчин, этот аромат. Полностью для мужчин. И объясню почему. Это классический фужер. Здесь очень много лимона. Здесь очень много дубового мха. Да, очень много древесных нот. Бобы тонка, лаванда. И он специфический. Он может немножечко вас в начале как-то... Он может вам понравиться своей вот этой цитрусовостью, цветочностью, лавандовой. Но раскрывается где-то через час, он на моей коже становится не очень приятный. Какими-то чистящими средствами для пола, для мытья плитки. Вот именно... Здесь нету хлорки. Такой ноты хлорки нету. Но я вот чувствую какой-то доместос. Именно чистящее средство, возможно, вот сантехники. И это вот пахнет каким-то мистер Пропером. Вот, знаете, лимонный мистер Пропер для полов. Вот это мне пахнет. Вот, да. Это химозно, он химозит. Если вот эти ароматы, они... В какой-то степени вот эта лаванда, она очень натурально здесь звучит. Ут тоже, яблоко тоже с корицей. Шафран тоже малина, она все натурально. Вот этот стиральный порошочек и вот этот последний, они вот химозят мне. Вот они такие химические, и с ними надо быть аккуратно, обязательно наносить на кожу, чтобы ознакомиться. Вообще хотел бы сделать вывод этих ароматов, этого бренда. Что бы хотел бы сказать? Скорее всего, я очень не жалею, что я купил именно такие сеты.
И рекомендую, если вы смотрите наш канал, не пройдите мимо марки Les Vicks Primordiales. Она достойна, чтобы с ней ознакомиться. И какие-то ароматы вы по-любому для себя найдете, которые вам будут по душе. Потому что здесь затронуты все сезоны, когда можно их носить, на любые случаи жизни. То есть вы можете их носить в любые места, на работу, в офис, и вы никого не задушите этими ароматами, никого. Они очень такие политкорректные. И, хорошая марка, парфюмер молодец, который это делает. Вам спасибо за просмотр этого видео. Напишите в комментариях, знакомы ли вы с этими ароматами, именно этим брендом. Мне будет интересно почитать. И вам всем приятных парфюмерных открытий, путешествий я желаю. Всем спасибо. С вами был Слава. Всем goodbye.